Привет! Вы на канале Игровой канал Автобус. Сегодня, конечно, мы поиграем в новую игру под названием Метель. Выберем маску Чумной доктор. Начнем с первой главы. Сегодня работа немного затянулась. Как подписчики Пришлось обещали, возвращаться домой как ночью. говорили. Так, у нас супер маленькое прохождение. Так, открываем. Открывайся. Так. Нужно выбираться отсюда. Ой-ой-ой. Так. О, болторез. Ой, ну закрывайся. Так. Может, подержи молоток. Так, черт, блин. Так. Вот. Черт. Кто это там шумит? Быстрей. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Хух, успел. Это только начало. Дальше будет очень сложнее, блин. Конечно. Смотрим. О! Чумной доктор. Так, погоди-ка. Новая маска. Что-то здесь не так. Ну, видимо, показалось. Выходим. Так. Так. Приклеили. Включаем. Реклама. Давайте рекламу. Открылась. О! Кислота! Твою же мать! Какого черта? Ну, какого черта? Какого черта так? Быстрее. Так, закрываем. Отключаем. Так, и быстро. Клетку. Фух. Блин, успел. Там маньяк. Ничего. Блин. Чумной доктор уже подходит. Так, погоди-ка. Блин. Как мне страшно. Что-то здесь не так. Что-то ему здесь не так. Видимо, показалось. Конечно же, все так. Так, включаем панель управления. Дверь. Открыть. Как? Так. Собираем кирку. О. Гаечный ключ. Ложись.
Вот. Идемте. О, дверной засов. Черт! Что это за шум? Что за шум? Ё-моё! Быстрее! Быстрее выключаем! Все мы все проверяем. Закрыто. Фух, закрыто. Так, и быстро в клетку. Ё-моё! Фух. Блин, я успел. Успел. Блин. Конечно, был, блин, страшно. О, что-то несет. И последний финал. О, маньяк что-то несет. Положу. О, боже, блин. Я дрожу от тебя. Так, погоди-ка. Давай, уходи. Что-то здесь не так. Ему опять видимо. Видимо, показалось. Опять ему показалось. Вау, здесь лифт. О, это последний финал. Так. Давайте-ка. Подождите. Давайте включим. Твою же мать! Так. Так, и быстро. Так. Ну, хватит времени, подожди. Давай, давай, быстрее! А ну, живо открывай дверь. Давай, лифт. Давай. О. И уезжаем. Пока рано. Ага! Где ты, черт возьми? Он выбил. Он... В смысле он выбил дверь? Будь ты проклят! Восемь 19. Класс. Понравилось видео с чумным доктором? Ставьте лайки. И не забудь подписаться на красную кнопочку подписаться, чтобы она стала серой. Жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новенькие видосы. Пока-пока. Вы на канале Плейкар.